На сьогоднішній момент действують два рішення Ісполнительного комітету Желтоводського горського совета. От 24 сентября 2015 року номер 430 дослівно українською, про простан підготовки підприємств міста Жухтівода до роботи в осінньо-зимовий період 2015-2016 років. Подивитися, хто не знає, підніміть ці... Це рішення і вторе рішення Жолтоводського городського совету із полкома 20 октября 2015 року номер 466 українською про затвердження заходів виконання робіт з снігоочищення та ліквідації ожеледиці на території міста Жовті Води в осінньо-зимовий період 2015-2016 роки. Тут зазначено теж підніміть це рішення, підніміть в тому числі пункт 7, хто повинен укласти договір з управлінням ЖКХ і таке інше. Але я звертаю увагу на наступне. До цього рішення є додаток номер 2 В додатку No2 мається рознарядка на виконання механізованого снігоочищення окремих територій міста Жутіводи в зимовий період 2015-2016 років. Найбільший тягар покладено на КП вжерево. Чому? Ну, по-перше, тому що в відповідності до статуту цього підприємства. Пункт 2.1. Підприємство створено, це ж комунальне підприємство, створене Жовтовольською міською раду. І воно створено для здійснення діяльності по надання послуг з метою задоволення населення в якісному утриманні житлового фонду кома об'єктів. Благоустрою міста, які знаходяться на його балансі. І також в пункті 2.2 є перелік робіт, які вони виконують виконання поточного утримання об'єктів благоустрою міста. зв'язку з цим покладається значна обов'язок по утриманню міста Жовтіводи на це підприємство. Несмотря на те, що на цьому підприємстві є би, вроді, багато техніки. Но я хочу констатувати то техника, которая у них есть, она на сегодняшний день при том снегопаде действительно не справляется, не справляется с уборкой. Там есть 4 маза, все знают, они видели, мы их проверяли, они все в рабочем состоянии, все есть, да, аккумуляторы купили, все, но эти мазы, они не годятся для уборки улицы при той толщине снежного покрова, которая выпала, а кто не помнит... По официальной сведении Государственной службы Украины с чрезвычайных ситуаций мы получили официальный ответ, у нас выпало в принципе рекордное количество осадков максимально 83 сантиметра. При такой велич... толщине снежного покрова уборка такими косыми лопатами невозможна. В этой связи остается не буквально две единицы техники, которые также были сломаны, потому что выдержать такую работу невозможно. Кроме того, для участия в механизированной снегочистке города было привлечено в соответствии с этой разнарядкой Восточный ГОК. Есть определенное предприятие здесь, Восточный ГОК, ничего не могу сказать, привлекал технику. Единственная техника, которая пригодна сейчас для уборки города, это есть у Возгока и у чистого места один бульдозер и у Возгока три бульдозера. У чистого места, кто не слышал, бульдозер занят на полигоне твердых бытовых отходов. И поэтому, когда требовалось убрать чистому месту, кстати, у него частный сектор Веселой Ивановки. И действительно, 17 числа, как только начался снегопад, мы с областным депутатом Черным ездили по, до пяти хаток, И когда возвращались, встретили бульдозер чистого места, который заезжал как раз на Веселую Ивановку. То есть он чистил и в последующие дни он осуществлял чистку Веселой Ивановки. То есть в ущерб тому, что он должен вообще-то находиться на полигоне. По поводу предприятия теплосеть, также технику предоставляли, водоканал вроде бы предоставлял технику. Управление газового хозяйства здесь также указано, но технику фактически не предоставлял, хотя то, что должен был убирать газовое хозяйство, это убиралось его звуком. В том числе электросетями, гидромонтаж, то, что должен был убирать, убирал. Замула Казакова, ну там на самом деле я так понимаю, другие убирали, и ЖВК-26, они должны были очищать спуск вот этот от асфальтного завода вниз до улицы Красноармейская. На самом деле этот спуск они не очищали, потому что у них тут бундозер, который есть, он не имеет регистрационного номера, и при выезде за территорию колонии он ломается. Поэтому территорию даже вокруг колонии они убирали при помощи сил осужденных. Вопрос не в этом, вопрос в том, что вот этот снегопад выявил ряд проблем, которые имеются у нас по снегоочистке города Желтые воды. Эта проблема связана с функцией, реализацией функции управления, собственно говоря. У нас отсутствует оперативное, собственно, оперативное управление как такого практически не было. Текущего были собрания штаба, были собрания комиссии чрезвычайные, но текущего управления практически не было. Плюс отсутствовал самое главное контроль за деятельностью. Доходило до того, что замдиректора ПЖРО едет впереди на машине, наверное, частная машина его за ним, едет бульдозер, чтобы он никуда не сбежал. Я их перестреваю на какой-то улице, контролирую, чтобы они вместе заехали на одну улицу, они заезжают, убирают, и потом двигаемся дальше. То есть проблема наша заключается в том, что трактористы, которые в том числе направлялись от других предприятий, они изыскивали возможности работать за деньги, за наличные деньги. Есть у меня информация, есть номера. Вот и для того, чтобы все-таки выяснить, кто чем занимался, мной сегодня подписано письмо руководителем предприятия города Желтой Воды, в том числе коммунальным государственным где будет просьба предоставить в срок до 5 февраля информацию относительно использования спецтехники по снегоуборке города Желтой Воды в период 17 января 2016 года по 31 января 2016 года по форме, которая приведена ниже. Здесь будет дата, то есть будет дата 17 января и так далее по 30. Марка спецтехники, регистрационный номер, улицы, которые убирались, Внутридомовые есть проезды, которые убирались, тротуары, которые убирались, и затраты времени вы должны будете поставить здесь. И кроме того, я прошу предоставить копии заверенные первичных учетных документов для подтверждения указанной информации. Как правило, это дорожные листы, или как мы называем, подорожнее. листы. На самом деле он дорожный лист называется по закону. Вот эту информацию мы будем проверять, потому что сейчас Будут к нам направляться акты на оплату этих работ, для того, чтобы проверить все-таки фактически выполнена работа еще раз, потому что акт можно подписать, а работы все-таки могут еще быть не выполнены. Для этого и направляется такое письмо, и будем выяснять, кто где чего упирал. У меня была карта здесь, я ее разрисовал оранжевым, то есть я рисовал, где у нас очищены улицы по мере очистки. На сегодняшний день, тем не менее, улицы все-таки не все внутридомовые, у нас очищены, и в том числе улицы у нас узкие достаточно. На Веселый Ивановку я сегодня ехал, то и была проблема разминуться со встречным транспортом. Ну, кроме того, когда просишь убрать улицы, которые там просят жители Веселой Ивановки, она в конечном счете не убирается. То есть есть проблема управления, контроля, контроля и плюс проблема у нас с определением объектов, которые прежде всего требуется очистить. Для того, чтобы в будущем таких проблем не было, мы будем делать выводы, в том числе, наверное, кадровые какие-то выводы. Вот. Раз такое отношение к городу, значит, так и город будет относиться к тем, кто таким образом отработал. И будем принимать решения. Тем не менее, скажем, то, что произошло, прежде всего не наказать надо, а все-таки сделать выводы и не совершать таких ошибок в будущем. Потому что когда снег там 10 сантиметров 20, ну, я думаю, сработала бы система, все нормально было, все убирали бы. А когда снег 83 сантиметра, то у нас не получается. Та система, которая была предусмотрена, она не сработала. Одним из элементов системы контроля за работой спецтехники предполагается введение GPS-навигации. Готовьтесь, руководители коммунальных предприятий, что на ближайшую сессию Золотоводского городского совета будет вынесен проект решения об в том, чтобы обязать вас установить, просто обязать, где будете деньги искать, это будет ваша, ваша деятельность должна быть все-таки экономически целесообразная, поэтому не так это дорого стоит. GPS навигация будет у вас, должна будет стоять, Желтоводский Росской Совет вас обяжет это сделать. И потом по поводу подсыпки. Анализируя посыпочный материал, который у нас был закуплен, он был закуплен в достаточном количестве, действительно более 700 тонн. Это требование коммунального предприятия ПЖРО выполнило. Более 700 тонн. На сегодня остаток, Олег Федорович, примерно? Порядка 600 тонн. 600 тонн еще есть, то есть есть. Но проблема этого посыпочного материала, которая всплыла сегодня, на сегодня по итогам этой зимы, заключается в том, что его зернистость очень мелкая. С одной стороны это хорошо, мелкозернистые колеса не прокалывает, а с другой стороны это плохо, потому что отсутствует сцеп, функция сцепления колес и между колесами и льдом. В этой связи используется все-таки более крупная фракция. Но в данном случае вот совершена, скажем, вот такая ошибка. Может быть, надо было закупать несколько фракций, потом кто мог знать, что такое, хотя можно было предполагать. И по поводу двойной оплаты я еще раз предупреждаю, что вы предприятия, которые выполняли работы, будете сдавать эти акты выполненных работ ПЖРО, по ПЖРО по будет предоставлять управлению ЖКХ на оплату. Тем не менее я попросил бы вас все-таки очень бережно относиться к деньгам, это бюджетным деньгам, которые будут оплачиваться вам в том числе с фонда специального фонда, потому что если мы сейчас на уборку снега жители, скажем, разумно жалуются, что снег надлежащим образом не убирается. Но жители, которые живут в частном доме, они понимают, что такого снега не было, и им тоже трудно убрать. Вы сами можете подойти в частный сектор и посмотреть, кто убрал в частное подворье, а кто не убрал. А если убрали, то в какой степени. То есть людям тяжело, также и технике тяжело. А в связи с этим затраты, которые будут, ну, скажем, Тратиться из бюджета на вот эти работы, они, я предполагаю, они будут очень значительные. То есть я не исключаю, что вообще в течение месяца будет израсходован весь резервный фонд, который я запланировал 200 тысяч, хотя в прошлом году был 100 тысяч. Тем не менее, больше 200 тысяч этих не хватит, чтобы люди понимали, что если убрать весь город, или как канадцы делают, вообще топить снег, то у нас просто не хватит денег даже на один месяц работы. Вот. И в этой связи, тем не менее, стоит речь об эффективной работе техники. Поэтому обращаю внимание еще раз руководителей предприятий, которые были задействовали технику уборки от снега. Пожалуйста, сами внимательно посмотрите акты выполненных работ, посмотрите первичку, проверьте, как это было на самом деле. Потому что, еще раз повторяюсь, есть случаи, когда техника вашего предприятия использовалась за деньги. Да, возможно, это можно делать, но опять же, это деньги коммунального предприятия, Никто не давал права использовать технику коммунального предприятия трактористу. И плюс еще за деньги. А если еще он при этом будет предъявлять претензии к бюджету, что он еще ездил за деньги, еще и хочет и бюджетные деньги, вот это уже недопустимо. Поэтому я просил бы вас проверить, потому что ну, я проследить за каждым трактористом не могу. Вот мы попытались замдиректора ФЖРО проследить за одним трактористом. Ну, как удалось, так он... Пока контролировали, так он ездит. Но я ж не могу, за... городской голова ездит за всеми тракторами в городе, за всеми дворниками, уборщиками и так далее ходить. И просьба следующая еще. Значит, техника, которая имеется в ПЖРО и в других предприятиях, в том числе чистого места, ну она работоспособная, но скажем так, она... Я не могу сказать, что она очень совершенствует совершенно. Есть техника, которая является универсальной, в том числе на базе там, автомобилей, молотажных автомобилей, прицепляются роторные снегоочистители, отвалы и так далее. То есть, если вы взяли мазы, тогда я не помню, эта программа была на мазы дали с программой государственной программы, ну, это понятно, то есть израсходовали деньги государства, оказывается, использовать этот масс можно только при толщине снега, только он выпал и посыпать, практически больше ничего, ни для каких целей он не, не предназначен, и то. я видел, как он ездит по этому снегу, он уже, если сзади нету цепи на задних колесах, уже его начинает заносить, такая техника, она малопригодна для города. То есть, скорее всего, ищите областные программы, государственные программы, если надо помощь городского совета, мы окажем помощь, примем решение, поспособствуем и так далее. Тем не менее, ищите технику, скорее всего, эта техника должна быть универсальной, чтобы она не только могла использоваться зимой, но и в межсезонье, в том числе и летом. В том числе это касается чистого места, Сергей Николаевич, вашего. И Олег Федорович, автогрейдер. Пожалуйста, у вас стоит автогрейдер, все-таки разберитесь с ним, потому что автогрейдер, который на Вазуке, ну, достаточно много работы сделал, для города много сделал, работает этот автогрейдер. Теперь по поводу претензий. По поводу претензий по чистому месту. Претензии, которые высказывают жители, следующие. Во-первых, знаете как, ничего не делаешь – плохо, что-то делаешь – тоже плохо. Сергей Николаевич бульдозер загнал, бульдозер там посрывал люки, в одном месте, я так понял, асфальт повредили, ну, потому что такие бульдозеры не используются для очистки города. Это бульдозер, который предназначен для работы на полигоне твердых бытовых отходов. Это хорошо, хоть он еще в забор там где-то не въехал, потому что ну, в данном случае бульдозер там, это не та техника, что используется для очистки города. Ну вот эти основные претензии. В этой связи, Сергей Николаевич, на будущее все-таки, когда выезжает ваша техника тяжелая, такая, вы должны, как мы и говорили тогда на комиссии э, по ситуациям чрезвычайно, вы должны согласовывать все-таки линии водопроводных сетей были с евгением анатольевичем, потому что это ну, важный вопрос. по чистому месту также есть проблема у вас не хватает очевидно маленького либо бульдозера или трактора более мощного для того чтобы очистить ваши контейнеры. То есть получается вы сами не можете забрать свои контейнеры. Мы ждем система дает сбой из-за того, что у нас ни в, одной, ни в одном лице функция очистки, Получается, мы надеемся на пожиро, пожиро не очищает контейнер по ряду других причин, то есть система дает сбой. Если там вероятность 0,8, тут 0,8, перемножение вероятности 0,6 получается вероятность, понимаете, в чем дело. Поэтому, Сергей Николаевич, от вас, прежде всего, требуется, значит, ищите, где можно приобрести технику по программам, может быть, по бесплатным программам техника в области, потому что область иногда жалуется, что просто у них есть возможность предоставить технику, а никто к ним не обращается. Поэтому займитесь, пожалуйста, этим вопросом. И по контейнерам. Когда убирают контейнера с мусором, там мусор остается в снегу. Выглядит это мягко, скажем, неэстетично. Я понимаю, что мусор в снегу находится, его как бы оттуда выбрать или руками невозможно, но надо тоже что-то думать. И по поводу крышек. Крышек на эти контейнеры. Потому что я рассказывал, что мусор с контейнеров уходит по нескольким причинам. Это а социальные элементы, которые там роятся, это ветер и собаки. Ну, в большей части это все-таки ветер. Сергей Николаевич, подумайте или, и еще. Значит, предложение по обустройству площадок, где находится мусор, для того, чтобы так, там не было такого ветра. Тоже, значит, предложение, что вы знаете, где эти площадки. У нас проблема с управлением ЖКК, кто не знает, заключается проблема в кадром, в кадровом обеспечении. Вот у нас сегодня исполняющая обязанность заболела. И так далее. То есть там просто некому работать. Поэтому все спихивать на управление ЖКК сейчас пока как бы я не могу, потому что там есть объективная причина просто некому сейчас работать. Занимаемся этим вопросом. Олег Федорович, по у вас техника работает, я так понимаю, пока ее контролируют. Вот, допустим, по, по чистому месту он дал задание, и бульдозер поехал, куда он ему сказал, теоретически. По вас, видно из-за того, что много техники, то есть много работников. Не каждый работник является добросовестным, ну как везде, наверное, Олег Федорович. То есть есть добросовестные работники, как я приведу пример, я ночью иду по городу, смотрю, как чистят ваши автомобили улицы, смотрю, идет женщина в 5 утра на работу с лопатой, со своей лопатой, то есть добросовестная работница. А других я не вижу, то есть, ну как обычно. Поэтому, Олег Федорович, обратите внимание на ваших работников, кто где был замечен, скажем, зарабатывание денег, потому что по Ищенко, по чистому месту такого и не было. По вас, если это где-то есть, пожалуйста, привлекайте к ответственности, потому что должно быть наказано. По бульдозе, по автогрейдеру, пожалуйста, разберитесь. Уже у нас снег заканчивается. Вроде автогрейдер стоит, вроде вы уже дали объявление о приеме на работу автогрейдериста. Тогда вообще нет вопросов. Да вообще нет Но мы прозевали время. У вас автогрейдер мог работать? Мы не первые объявления. Олег Федорович. и второй вопрос, то, что я сказал Ищенко. Пожалуйста, надо техники для вашего предприятия, ищите технику. И еще, значит, все-таки на вас была возложена большая города и особенно внутридомовых дворов проездов. На сегодняшний день по карте, которую я смотрел, сегодня делал объезд, очень много внутридомовых, скажем, не убрано. Мало того, прозевали момент. Был момент, когда снег еще был, ну, большой уровень, но, в принципе, был мягкий, его можно было взять, юмз прямой лопатой. Сейчас практически этим трактором невозможно взять, потому что если внизу еще лед, то вообще да. Для жителей города, чтобы вы понимали, почему опасно убирать лед с асфальтобетонного покрытия, потому что по исследованиям, которые проводились в том числе в Московском автодорожном институте, адгезия между льдом, и асфальтобетонным покрытием силы адгезии бывает превышают силы адгезии между слоями льда. То есть, другими словами, когда мы подрываем лед, мы можем просто срывать асфальт в связи с тем, что силы адгезии, силы сцепления между этим льдом и асфальтом больше, чем вообще прочность льда. Вот такая история. Поэтому в этой связи, Олег Федорович, надо обратить внимание на опыт Кривого Рога, когда они используют все-таки не посыпка, а на первой стадии они используют специальную поливку, специальными реагентами поливают. На центральных улицах надо поливать реагентами, по крайней мере, чтобы маршрутные автобусы ездили без, без скачков. Ну и кроме того, обращает внимание на то, что, обращаю внимание на то, что значит, посыпка, еще раз посыпка, мелкодисперсная вот эта посыпка, она Посыпан, весь город засыпан практически. То есть, вот, вот я видел, да, посыпка, вот это, что, то, что вы, 100 тонн, да, действительно, я вижу, посыпано. Тем не менее, нет сцепления, потому что песчинки настолько мелкие, что шероховатость льда, она не дает возможности песчинке работать, Олег Федорович. То же самое на, на будущий год, или планируете, если будете работать в вашем предприятии, не знаю, что ну, уборкой города все равно кто-то должен заниматься. И по, и по оплате все-таки, Олег Федорович, и попросите, пожалуйста, вашу бухгалтерию, службу, ваш э, плановый отдел, вот те акты, которые вам дают, но ну, хотелось бы, чтобы проверили. Ну, бюджет же это не, не, доми, не, не дойная корова. Я понимаю, была проблема, которая не была в этом городе, наверное, десятилетиями таких затрат. Но, тем не менее, пожалуйста, хотелось бы, чтобы все-таки эффективно. Мало того, но если есть у предприятия возможность помочь городу, ну, извините, надо бы все-таки помочь городу. В конце концов, договор же социального партнерства мы с вами не заключаем, не заключаем. Поэтому, пожалуйста, в пределах вашей финансовой деятельности, вашего финансового результата, все-таки ну, какие-то работы выполните на пользу города. Ваше предприятие же находится в городе. Тем более, скажем, если коммунальное предприятие, то тем более вы же для города создавали. По работникам вашим. То же самое, Олег Федорович. Значит, есть проблема. Есть проблема в организации работ помните, я говорил, пришли к исполкому, там шесть человек, они добросовестно пришли, тем не менее начали убирать там, где городской голова с охранником уже все убрал. Зачем это делать? Показуха не нужна. То есть я понимаю, что вы за всеми следить не можете, как и я, собственно говоря. Но, тем не менее, контроль, контроль за работой ваших дворников, их тем более не так много, всего 60 человек. Ну, можно сделать. Претензии на сегодня, Олег Федорович, внутридомовые проезды не убраны подъезд к мусорным бакам не убрано на Веселой Ивановке я был ехать невозможно утром настолько скользкая дорога и там есть наледи что даже полноприводный автомобиль не может выехать с этой наледи и сдавал задом примерно километр чтобы пропустить, до переезда чтобы пропустить таксиста кроме того я просил там есть у нас спуск вот этот идет от перекрестка Т-образного перекрестка от асфальтного завода и проезд на колонии. Вот это спуск, по которому ходят маршрутные автобусы. Значит, там все-таки надо в начале подъема, в начале этого спуска или подъема с той стороны, сделать еще 2-3 кармана. Мало того, надо было все-таки с утра, конечно, посыпать, потому что там маршрутка, я не знаю, как она выезжала туда, заднеприводная там, скорее всего, буксовала все-таки. У нас, если вопросы по маршрутному транспорту возникают, они сразу нам звонят, и мы выезжаем по местам, где они... Олег Федорович, предвидеть чуть-чуть ситуацию. И там, смотрите, я... Вашего замдиректора Валерия Анатольевича, да, работали мы с ним, скажем, все это время нормально, в понимании. Но опять же, функция управления теряется, потому что много объектов у нас для контроля. И проконтролировать все объекты это очень сложно. Упирается вот этот спуск в переулок. Я сегодня специально туда ехал, там мужчина просил несколько дней, уже на вторую неделю просит, чтобы убрали там этот переулок. Его сейчас надо обязательно убрать, почему? потому что туда будет стекать вся вода. Его надо по-любому убрать. Вот на этом перекрестке, там идет налево дорога туда на Веселую Ивановку, направо идет дорога на Эко. Вот этот прямо, вот туда спуск, вот этот, надо все-таки зачистить, потому что там должна вода стекать туда в пойму реки Желтая. Это обязательно надо сделать. Еще, Олег Федорович, ну, есть случаи, когда, я тоже видел, когда водители, скажем, недобросовестно выполняют работы техники, которые они управляют. Есть отвал, поднят, ездит, Маз выпустили, мазы, они краем отвала зацепляют, в принципе, эту самую, кашу в кашу, а в полную силу не работают. Я понимаю, расход меньше, а списать можно больше, потому что в данном случае можно списать те затраты работы, которые идут на то, что машина выполняет функции очистки.